На примере данной душевой кабины я хочу показать вам, как можно грамотно организовать ваше пространство. Во-первых, душевая кабина у нас шириной 90 на 1,50 м. Второй момент. Посмотрите, в данной стене у нас зашиты коммуникации от скрытого смесителя. У нас появилось пространство, которое также можно рационально использовать. Мы здесь сделали вот такие специальные полочки. Все уголки мы запилили под 45 градусов, поэтому здесь с подсветочкой вот места хранения такие замечательные у нас получились. Далее вдоль стены мы сделали невидимый трап. Абсолютно тоненькая щель, которая разделяет пол и стену, куда уходит вся вода, и никаких проблем с душем у нас нету. Поэтому продумывайте свой ремонт до мелочей. Если хочешь получить пошаговое руководство по качественному и правильному ремонту, пиши в директ слово «гайд», и я тебе его обязательно вышлю.